Даниил Страйковский, врач-онколог, заведующий отделением химиотерапии 62-й Московской городской больницы. Доброе утро. В эфире программа «Твой доктор». И здесь мы говорим о правильной медицине с правильными докторами. И у меня сегодня в гостях совершенно замечательный гость Александр Ильич Пальман, доктор-терапевт, пульмонолог с фантастическим опытом и с необыкновенными знаниями, и с широчайшим кругозором. Александр Ильич, сегодня хотелось бы с вами поговорить о такой, в общем, банальной проблеме, но которая всех нас периодически одолевает. Кашель. Вот симптом кашель. Что такое кашель? Откуда он берется, откуда он бывает? Сам по себе кашель – это достаточно естественная вещь, проявление защитных реакций организма. И поэтому вот этот вот вопрос, который периодически слышу в аптеках, дайте мне что-то от кашля, с таким же успехом можно просить что-то там от ног, от головы или от чего-то еще. Люди так и просят. Другое дело, что, во-первых, не каждый кашель обязательно надо лечить. Именно кашель, не болезнь, а кашель. Только если кашель стал мучительный, изнуряющий или длится очень долго, тогда уже цель лечения становится зачастую не только его первопричиной, но и кашель сам по себе. И второе, что надо понимать, об этом многие врачи забывают, а большинство пациентов просто не знают. Пациент, пришедший ко мне на прием с фразой «доктор, я кашляю и больше ничего», это ночной кошмар любого доктора. Потому что существует около 50 заболеваний, которые могут сопровождаться кашлем, и более половины из них к легким вообще не имеют никакого отношения. Ничего себе, 50 заболеваний. Но наиболее частые болезни, которые проявляются кашлем и где кашель является таким ведущим симптомом, какие это заболевания? Давайте так. Есть кашель острый, есть кашель хронический. И наибольшую проблему для человека, естественно, представляет, когда он кашляет многие месяцы. Острый, да, понятно. Человек выздоровел. И все нормально. Да, и все нормально. Да? А вот если мы говорим о хроническом кашле, то и пациентов, и врачей спасает одно, что причин огромное количество, но 90% из них укладываются всего лишь в несколько заболеваний. Какие? Это бронхиальная астма. Так. Это заболевания верхних дыхательных путей, всякие синуситы, гаймориты с явлениями так называемого... Что, затекает? Да, постназальный затек. Да, такой просто... Куда он затекает? Вот эта вот слизь, это воспалительная жидкость, она затекает в верхние дыхательные пути и рефлекторно раздражает и провоцирует кашель. Просто на голосовые связки попадает? На надгортанник? И голосовые связки, иногда и ниже. И более того, пациент в этом случае приходит и говорит: доктор, я откашливаю мокроту, только это не совсем мокрота. Да, это то, что затекло сверху, а потом пациент это откашливает и отплевывает. И, в принципе, лор-врачи эти вещи знают достаточно хорошо, и если понимать, какие ты задачи ставишь... То есть кашель, по сути дела, убирает вот эту избыточную слизь, которая туда пришла? Туда пришла, и он вот на это настроен. То есть, если бы не было кашля, было бы гораздо хуже? Естественно. Поэтому, опять же, к вопросу о том, что подавление кашля, в общем, эта история не самая правильная. Еще одно заболевание, про которое надо помнить, которое в этом смысле вообще к дыхательным путям никакого отношения не имеет, это вот та самая изжога, которая беспокоит очень многих людей. То, что мы в врачебных кругах называем гастроэсофагеальная рефлюксная болезнь. Вот содержимое желудка забрасывается в пищевод, и даже если это содержимое не достигает верхних дыхательных путей, бывают изредка так называемые высокие забросы, когда вот эти капельки могут попасть, в общем, даже на уровне гортани и глотки, и там может быть спазм голосовых связок, мучительный кашель, затрудненное дыхание. Это бывает редко. То есть почти как аспирация получается? Фактически да. То есть, чтобы ее предотвратить. То есть аспирация в верхние дыхательные пути. Каждый диагноз требует подтверждения. Итак, астма, какие-то варианты хронического бронхита, давайте вот такие некие бронхообструктивные заболевания, это раз. Это постназальный затек, два. Я думаю, наверное, постназальный вообще, очень частая история. Весьма. Гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь, три. И, знаете, на четвертое место я бы поставил даже не болезнь, побочный эффект лекарственных препаратов.
Вот есть такие препараты, так называемые ингибиторы АПФ, которые сейчас возрастные пациенты получают, наверное, процентов... Это от давления? Это те, которые от давления, это те, которые от сердечной недостаточности. Это современные препараты, очень эффективные. Они включены в огромное число разных рекомендаций. В принципе, 2/3 пожилых людей, наверное, тот или иной такой препарат на каком-то отрезке времени получают. И вот одно из сравнительно безобидных по последствиям, но зачастую очень мучительного для пациента побочных действий этих препаратов – это кашель. То есть вот это наиболее частые 4 проблемы, которые наверное, да. к хроническому кашлю, и которые… Наверное, да, потому что все остальное – это либо более редкие проблемы, либо гораздо более редкие заболевания. Поэтому вот этот, опять же, еще раз хочу повторить вопрос, да, кашель нужно лечить только тогда, когда он становится субъективно большой проблемой. Во всех остальных случаях это надо наблюдать, да, это надо… И кашель проходит тогда, когда проходит болезнь или ее обострение. Да, есть препараты, подавляющие кашель. Да, иногда мы их используем, но это решение должен принимать врач. Я сейчас даже не буду это обсуждать, чтобы в искушение не вводить людей. Огромное спасибо, Александр Давидович. Действительно, проблема очень частая. Очень много людей кашляют из-за инфекций, острый кашель, хронический кашель. Вот мы затронули тему хронического кашля, и действительно есть несколько самых частых причин, которыми надо разбираться, надо с ними бороться. Обязательно здесь наши коллеги-пульмонологи, я думаю, обязательно нашим пациентам помогут. Некоторым помогут гастроэнтерологи, некоторым могут помочь кардиологи, зная про те препараты, которые вызывают в качестве побочного эффекта хронический кашель. В общем, такая многоликая. Знаете, чтобы вот проиллюстрировать многоликость этой проблемы, да, одна из экзотических причин кашля, которая мне в жизни встречалась, серная пробка в ухе. Серная пробка в ухе. Да. Там есть некая точка, которая рефлекторно… наверное, многие сталкивались, когда аккуратненько прочищаешь ватной палочкой ухо, и вдруг тянет покашлять. Да. Вот оно. Кстати, огромное спасибо, Александр Давидович. Хочется пожелать всем огромного здоровья и с добрым утром.